туда хочешь. Ой, сильно хочешь туда? Ну, жалко ее. Взяли, одну единственную радость закрыли ей. Ну, не, ну пусти ее чуть-чуть. Ну, как она хочет. Ой, Мася, смотри, папа, как Мася хочет. Да, Мася хочет туда. Ну, пожалуйста. Ну, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста, папа. Не хочет папа, не разрешает. Не разрешает папа. Дима, что ты сделаешь? Ну, папа! А как она обратно будет? Проси папу, проси папу. Скажи, папа, ну чуть-чуть хотя бы. Ася, проси папу. Проси папу. Нет, он просто хочет сильно-сильно туда хочет. Сильно-сильно хочет туда. Я тебе дам. Я тебе дам. Я тебе дам. Смотри на нее. И куда ты прыгнешь, сейчас упадешь? Нельзя. Нельзя, сказал. Да. Смотри на нее характер. Ну, папа, ну, пожалуйста. Ася, не сдувайся. Куда пошла? Ася, не сдувайся. Проси папу, скажи мяу-мяу. Скажите, уже не разрешают. Масечка, иди, мама пожалеет тебя, Масик.